Татьяна Похмелкина «Весна». Простишь ли, весна, мою грусть? В твоем пробуждении позднем нужны обновленные звезды, нужна первозданность минут. Тебя бы улыбкой встречать, как встарь в хороводах кружиться и слов не найдя замолчать, и спать до утра не ложиться, смеяться и петь без причины, и радость дарить, как цветы, но лишь пробуждаешься ты, ложатся на счастье морщины. Откровение. Не хочу быть я пиковой дамой, не хочу приносить беду. Пусть считают девчонкой упрямой, пусть не раз с облаков упаду. Стану тайной, загадочно синей, стану ветром горяче сухим, чтобы слабые стали сильными, чтобы их сердце не стало глухим. Сумерки. Живу сейчас, как в сумерках, все странно и неясно, как будто что-то умерло, а было так прекрасно, и день уходит медленно, как будто навсегда, и ночь стучится в двери, а дверь не заперта.